Наконец дошли руки до проекта с авиационным мотором Як-52. Сейчас проведены слесарные работы и, в общем, вырисовывается конечный вид. Мы имеем стол с основанием из капота от этого самолета и два барных кресла, также спинки в виде сегментов этого капота. Сейчас мы планируем приступить к персонализации и изготовлению мягких панелей. Сейчас я прорабатываю цветовое решение для этой композиции. Оно должно быть элегантным, но в то же время контрастным и эффектным. Количество цветов должно быть ограниченным. Чуть позднее увидите, что у нас получится.